Это «Новый Крым» на телеканале ТВ-ФМ. Меня зовут Вадим Первых. Здравствуйте. Сегодня мы поговорим о спорте, который незаслуженно, как мне кажется, не является основной темой в крымских средствах массовой информации. Понять, в общем-то, журналистов можно. Впереди экономика и социальные темы. Ну а куда уж? Спорт, в общем-то, стратегическая задача его развития для нашей страны, для Российской Федерации, тем более для Крыма, где произошли, мне кажется, очень важные изменения. Ведь ныне в Крыму есть Министерство спорта, и сегодня в студии у нас профильный министр, министр спорта Республики Крым Георгий Яковлевич Шестак. Здравствуйте, Георгий Яковлевич. Добрый вечер зрителям и вам. Рад вас приветствовать в этой студии. Безусловно, сейчас в спортивной среде довольно большое количество вопросов и проблем, которыми нужно заниматься, так широко засучив рукава. Тем не менее, есть и хорошие законодательные подвижки на общегосударственном уровне. Госдумой принят закон, ну так вот вкратце, призванный максимально интегрировать спортивную систему Крыма в российское правовое поле. Вот если убрать все правовые, юридические аспекты и нюансы, что главного в этом документе, что изменится в спортивной жизни республики? Ну да, естественно, самый важный вопрос сейчас привести к единому российскому стандарту отрасли физической культуры и спорта, войти в нашу российскую семью, так сказать, Великую спортивную семью, да, полностью. Поэтому сейчас министерством предпринимаются все меры для становления нашей отрасли в Республике Крым. Наша задача вернуть престиж спорта, тот, который был утерян за 20 с лишним лет. Вы прекрасно это знаете, потому что значит, много актуальных проблем сейчас, которые нужно срочно и сейчас решать. Но чудо, как говорится, не бывает. Все это нужно делать последовательно. И мы сейчас, наше министерство занимается этими вопросами. Многие специалисты отмечали, что важным элементом в изучении этого закона является наличие мер для социальной поддержки спортсменов, для социальной поддержки чемпионов, в частности, и так далее. Какие, на ваш взгляд, основные отличия от прошлого с настоящим в данном случае? Ну, я вам скажу, первые шаги наши были, что нужна программа, да? Мы ориентируемся на программу развития физической культуры и спорта, естественно, российскую. И у нас нужно использовать сейчас наше преимущество. Мы единственная парламентская республика, Крымская республика, единственная в составе российской семьи, которая парламентская. То есть создали проект развития физической культуры и спорта, который сейчас на рассмотрении рассматривается нашими юристами и членами комиссии, в которой и депутаты Госсовета, работники министерства наши, юристы и так далее. Там, конечно же, красной чертой идет социальная защита спортсменов, если это их пенсии. Например, я хочу привести такой пример. Украинское законодательство предполагало пенсии чемпиона Олимпийских игр, тот, кто занял второе место и третье. В российском законодательстве только первое место. Но те социальные гарантии, которые были сохранены здесь, российские наши коллеги, естественно, сказали, что они сохраняются. И сейчас, наверное, это будет красной линией отмечено именно в законе о физической культуре и спорта. Это зарплаты, это пенсии, которые можем мы установить, это те, предположим, стипендии, которые может Госсовет утвердить, городские советы и так далее. Ну а что касается материального обеспечения, когда спортсмены сами себя экипировали, сами себе все оплачивали, сами всего достигали, и спасибо и на том, как говорится, было. Вы знаете прекрасно, что и сейчас, наверное, нас слушают мои коллеги, президенты федерации видов спорта, а у нас в Крыму 72 федерации, сейчас на фазе становления еще несколько федераций. Значит, я хочу им, как банально, может, глубокий поклон, что они сохранили эти фанатики, положительный спорт в нашем Крыму, потому что практически с их помощью, с президентом федерации, их окружения, спонсоров, сохранялись эти достижения, одевались спортсмены. Не хочу отбросить то, что и функционеры наши, и в том числе Рескомспорт в свое время, и отдел по науке, образованию, молодежи и спорта тоже какие-то движения делал. Но возьмите, как смотреть нам на эти вещи спортсменам. За 3 года 9 ставок чисто спортивных были уничтожены. В отделе науки и образования
в отделе Министерства науки, образования, молодежи и спорта. Вот как это понять? Мне до сих пор это поразительно. Неужели министерство не понимало ту важную роль, которую играет в развитии общества спорт, который сейчас действительно на достойный уровень выведен у наших братьев-россиян? То есть нам престиж спорта надо поднимать и поднимать. И те вещи, которые сейчас происходят, меня, естественно... Я знаю, сейчас решается вопрос уплаты долгов, возникших в результате того, что спортивные организации и спортсмены за свой счет проводили выездные мероприятия. Да, сейчас это мною взято под особый контроль. И я думаю, у нас здесь не будет каких-то, значит, подвижек в отрицательную сторону. Практически сейчас, если, возможно, меня слышат руководители федерации, если у кого такие задолженности остались, значит, непосредственно лично обратиться ко мне, потому что я с первых же дней взял это под личный контроль и постоянно на аппаратных совещаниях поднимал этот вопрос или на различных других совещаниях. Ну, выплачивается сейчас, я думаю, что закроются все долги абсолютно. Крымские спортсмены уже стали частью большой российской спортивно-олимпийской семьи. Ну, конечно же, нужно Когда сказать, мы видим что... крымчан на соревнованиях международного уровня уже в составе большой российской сборной? Но международного уровня это немножко зависит от обстоятельств, которые сложились на данный момент. Вы прекрасно знаете, что есть международные федерации, которые не дают стартовать нашим спортсменам, которые вошли уже. Вот я начну с инваспорта, например, Татьяна Якипчук, да, которая стала серебряный призер вот, чемпионата России. Но она год-два не сможет стартануть в составе, потому что будут штрафные санкции. Естественно, нужно выждать еще время, чтобы наши ведущие спортсмены, так как инваспорта, так и других видов, имели возможность стартануть на международных соревнованиях официального уровня. А так международные соревнования, ну, участвуют. Я приведу конкретный пример. Буквально через месяц вышел на меня олимпийский чемпион Самургашев и пригласил участвовать в международном турнире. Гран-при – это сильнейший турнир мирового уровня среди юношей, где Сефершаев стал чемпионом, и Планжиев, наши борцы юноши, Планжиев стал вторым. Вы понимаете, то есть они сразу вошли в элиту как бы спорта российского. Но и рассматривался вопрос, например, того же Сефершаева Эмина выступить на чемпионате Европы. Но Мамиашвили Михаил Геразович мудрое решение сделал, потому что мы не можем преодолеть барьер международных организаций. Поэтому надо на это нужно, нужна определенная воля и определенные, конечно, безусловно, временные затраты. Часто также можно слышать, и это официальная позиция, мысль об определенном спортивном ориентировании регионов, да, в результате вот изучения определенной инфраструктуры, разных объектов, вот, принимается решение о том, что в этом регионе лучше развивать преимущественно такие-то виды спорта, здесь то-то, здесь, допустим, борьбу, здесь. Вот у Крыма, я так понимаю, тоже появляется своя специализация, и как это в стратегическом отношении вот, будет воплощаться в строительстве, может быть, новых объектов, в отношении образования и так далее? Ну, у нас выбраны приоритетные виды, вы, наверное, знаете, я неоднократно в прессу, и борьба в том числе, и теннис, атлетика, и футбол, да. Это тоже наши такие, и другие виды спорта. Не буду повторять, но проблема. Сейчас выделены федеральные деньги по программе, федеральная целевая программа существует, социально-экономического развития. Значит, по этой программе мы сейчас как бы первое чтение прошли на уровне Министерства спорта России. Утверждена эта сумма в 17 миллиардов 240 миллионов. Значит, это на те объекты, которые определили специалисты Министерства спорта России и наши специалисты нашего министерства. Какие прежде всего это? Значит, мы поставили 3 прерогативные точки. Это, естественно, Олимпийское училище Олимпийского резерва. Дружба, вот по дружбе я немножко больше скажу. ФК «Дружба», вы знаете, в центре Симферополя, красивейшее место. И у нас немножко были,
Как бы мы поставили федеральную программу, а профсоюзы, естественно, предъявили претензии свои на это здание. А это здание чудесное, инфраструктура сама способствует тому, чтобы культура рядом была, там, вы знаете, великолепнейший концертный зал, и сохранена половина здания. А второе здание разрушенное, спортивное, там, где игровые спорты, там 2 бассейна, один 25-метровый, стандартный, второй лягушатник. Вот. Они 70%, их можно восстановить и так далее. Подсчитана сумма, сколько уже мы федеральных денег, 500, я могу точно вам сейчас сказать, значит, около 600 миллионов, чтобы восстановить. И мы с лидером профсоюзом сейчас договорились, что как бы эта половина здания спорт должен уйдет, быть. Да, спорт, да. Я так понимаю, в этой же программе в том числе и рангом ниже возьмем, да, начальные стадии и спортивные залы, спортивные площадки, спортивный зал, собственно, то, откуда начинается весь спорт, да, это спортзалы. Школы, да, хорошая тема вы задали. Ну, я, тороплюсь, чтобы успею услышать от вас положительный ответ, что, дескать, в этом году мы, там, или в следующем сделаем столько-то спортзалов, в каких-то районах. Такая мечта журналиста услышать такое. Ну, конечно, безусловно, ведется работа, ведется определение этих объектов, ведется утверждение, все за раз не сделаешь, я понимаю. За слова свои привык отвечать всю жизнь свою, значит, поэтому и сейчас отвечу вам. Проехал, вот сейчас я изучил эту проблему, половина залов, я повторюсь, что, значит, спортивные школы были уничтожены, все хлебные места были заняты нашими олигархами, значит, все прибрежные зоны были гектарами забраны у спортивных школ, школы загнаны в подвалы, полуподвалы, в том числе и административные залы, не говоря, что о залах, да. И возьмите Саки, например, ни одного спортивного объекта. Ну как вы на это смотрите? Ни одного спортивного, стадион, да. И в подвале это, и тот олигарх хочет забрать в подвале, значит, у спортивной школы здание для коммерции. Да, ну, то есть такие решения? Решение такое, значит, выводить постепенно залы из подвалов, полуподвалов, где ученые наши, дорогие, Минздрав запрещает заниматься детям, подросткам, в том числе и нам с вами, правильно? Чтобы достойные места были. И здесь я столкнулся с такой интересной позицией. Вот, предположим, я думал как министр, что где-то нужно ставить, где есть коммуникации, населенный пункт, все соответствует тем правилам. ФОКи, физкультурно-оздоровительные комплексы. То бишь, а когда проехал, смотрю, вот в то советское время была грамотно расставлена акцентировка этих зданий и инфраструктур, и они сейчас существуют, но не разваленные. Разваленные залы практически хорошего уровня. Я уверен, что я часто бывал в России и знаю там тоже, какие здания в городах, в поселках и так далее. То есть поставить ФОК, предположим, 40 миллионов нужно, потребуется, хороший, универсальный, да, физкультурно-оздоровительный комплекс, а восстановить 6 миллионов, здания, где все, раздевалки, душевые, все коммуникации, но развалено, вот можно провести пятихатку, где на терминальных водах, да, горячая вода поступала, и разрушенное здание рядом стадиона, рядом школа, рядом жители. Вот сделано проблема. Деструктивного много, осталось, да, много работы и созидания. Последние 30 секунд, мы по всем объектам не пройдемся. Недавно прозвучал интересный комментарий, предложение провести, дать заявку на проведение Олимпиады в Крыму. Вот вам 10 секунд на комментарий. Это мечта, конечно. Это мечта, да. Я же почему говорю, Крым обречен стать спортивной столицей России, летних видов. Мы с Мутко, Виталием Леонидовичем договорились. Конечно, а Сочи зимние виды. Ну и все, и оба в Черноморском Будем бассейне. мечтать. Хорошо. Спасибо вам за ваши не только мечты, скорее конкретные рекомендации. Спортом нужно заниматься и с управленческой точки зрения, и с физиологической. Оставайтесь с нами на ТВФМ. Спасибо, спасибо.